Всем привет, добро пожаловать на мой канал Империя Таро. Для тех, кто еще не подписался, подписывайтесь. Также, кто хотел там посмотреть на такие темы, как бумеранг, что с ним будет, переходите. У меня есть ролики на эту тему. Смотрите на канале. Также благодарю тех людей, которые поздравили меня. Благодарю вас за все ваши пожелания. Поступает до сих пор поздравления, я всех благодарю. Также напоминаю, что акция длится до конца июля. Личный расклад за 2000 рублей. Личный расклад проходит в онлайн-режиме через видеозвонок по WhatsApp. Продолжительность видео расклада от 30 минут до часу. Там не только входит туда расклад, но и помимо этого живое общение. И даю, конечно, советы. Для тех, кто находится в созависимости, пожалуйста, обращайтесь. Буду вас вытаскивать из этого ненормального больного состояния. Также для того, чтобы кто хочет меня отблагодарить и помочь в развитии канала, оставлю свою ссылку на свой донат. Предлагаю сегодня посмотреть на такую тему, почему он молчит. Загадывайте своего принца, а может там не принц, а принц настоящий. Так, и посмотрим, кто же к нам сегодня пришел. Подумайте о своем мужчине, который на сегодняшний день молчит. И посмотрим. Так. Поехали. Кто этот мужчинка? Ох, ё-моё. Кто этот мужчинка? Так, здесь однозначно. Вот прям пришел тихушник. Но тихушник такой здесь, который из-под тишка за вами следит. Мужчинка сам по себе вообще закрытый. Мужчинка тот, который любит сплетничать, собирать сплетни. Вот наделать делов и в кусты. Мужчинка однозначно, несмотря на то, что на сегодняшний день он к вам не пишет, не звонит, следит он за вами, следит и о вас рассказывает такие небылицы. Почему? Потому что женщина на сегодняшний день закрыта. Может быть, женщина его заблокировала, может быть, он вас заблокировал. Но не думайте, мужчинка как и следил, также продолжает за вами следить. Но самое главное, чтобы вы об этом не узнали. Здесь скрытная за вами слежка идет. Так, а сам по себе он, конечно, здесь нерешительный, да? На язык здесь сам профессор. Но на деле, вот знаете как, вот скажу так, когда проблема, его нет. Хотя за его спиной уже много ошибок, очень много. Но когда он наделает делов, все, он здесь ни при чем. Он сразу обвинять начинает ту женщину, да, которая была с ним. Здесь такой принц. Помимо этого, в душу свою никого не пускает. Так, какой-то еще мужчинка, интересно. Так, мужчинка на сегодняшний день такой. Пришел к нам мужчинка. Мамсик. Держится за женскую юбку. Помимо этого, на сегодняшний день есть в его окружении женщина, которая не признает в нем мужчину. Это его на сегодняшний день очень сильно вот прям злит до ненависти. Причина в чем? Причина в том, что женщина его переросла. Кстати, он может и... Это может быть женщина, как его супруга, либо это его мать, может быть, которая не признает, но не видит в нем мужика. Понимаете? Здесь к нам пришел альфа-самец, но с характером. А есть единственная та женщина, которая плюнула ему в одно место и сказала: иди-ка своей дорогой. И его эта ситуация злит. Почему? Потому что женщина сидит на троне и в его адрес ничего не делает, а его этого очень сильно раздражает. Как так? Ты такого красавца, харизматичного принца не замечаешь. А пришел, я так понимаю, ваш принц сюда. Да. Он себя здесь чувствует, знаете, каким? Не знаю, внешностью вышел он или нет, но здесь харизматичный пришел мужчина. Это факт. Но вы что, здесь женщины должны ему чуть ли не пяточки целовать, понимаете? Просто за то, что он существует. У него там должна быть целая орава овец, которые будут за ним ходить, бегать, мекать ему в попку. А он как будет пастух решать, кого на казнь, кто там чем будет заниматься, да? Вот такой вот. Но появилась такая женщина, которая сказала: да пошел ты со своими овцами. А видите как, женщина здесь уже выросла, женщина, которая не бежит, женщина уважает, а его это бесит. Это, наверное, вы, наверное. Так, какой-то вообще еще мужчинка. Ох, непруха у него. Вот непруха. Так, мужчинка здесь такой. Денежки любит, говорят так. Мужчинка манипулятор. Мужчинка, вот знаете что, конечно, он может и быть работягой, а может и искать женщин таких вот престижных. Но падла, ну в принципе, вот видите, он какой здесь. Он молодец, он манипулировать любит, умеет профессионально, но, к сожалению, не выходит у него. Я не знаю, может быть, это с вами не вышло, его манипуляция, что здесь его к чертям нахрен послали, и пацан, бедолага, вообще, не знаю, что-то он расстроенный какой-то. Сам по себе он, знаете, какой, он вечный ученик, манипулятор, не знаю, в утробе матери уже, наверное, таким стал, манипулятором. Соответственно, ну вот почему-то ему постоянно не везет, одни разочарования. Помимо этого добавлю, что кто бы с ним рядом не был, все люди от него страдают, и сам он от себя страдает. Ну, больной какой-то. Так, кто-то еще. Кто ты, мужчинка, такой?
Здесь у нас пришел сам придурок, собственной персоной. Мужчинка считает так. Я бог, извините, я постоянно на выборе. Я постоянно могу разбивать сердца, выбирать. Понимаете, я вообще легкий ребенок. Только мне угодно чудить, разбивать женщинам, да, снова говорю, сердца. Но здесь мужчинка злопамятный, такой тоже есть. Понимаете, ему можно все, но женщине нет. Он постоянно относится к этому с легкостью. Вот ему постоянно нужен какой-то третий человек. Если вы жена, любовница будет, помимо любовницы будет еще одна любовница. Если вы любовница, у него будет жена, и помимо вас еще кто-нибудь. Мужчина изменщик, и для него это нормально. Но не надо мальчику изменять. Почему? Слишком травмированный у нас здесь товарищ. И скажу так, конечно, его гулянки не приводят, конечно, ни к чему хорошему, это факт. За ним немало здесь косяков. Так, какой-то еще у нас принц. Ой, ё-моё, ё-моё, мама мия. Красную дорожку. Быстро, быстро, девочки, собрались. Красную дорожку мальчику. Вы шо? Пришел здесь. Ай, как сказать? Ну вот как вот выбрать выражение? Вот скажите, вот как вот можно по-человечески, вот при такой характеристике назвать мужчину? Пришел эгоистичная скотина, который... Я же вам сказала, то, что нельзя перечить пацану, да, если гулять, то ему можно, вам нельзя. Здесь корона, не знаю, уже не 10-метровая, здесь, наверное, метров 100. Во-первых, диктатор будет поступать так, как ему надо. Не нравится, пошла вон. Но манипуляции не забывайте, тем самым привязывает. Еще скажу, любит он себя так, не знаю, попку, наверное, сам себе, наверное, каким-то образом целует. Помимо этого, чтоб он за женщиной что-то для нее делал, сделает, если ему надо будет. А так... Инфантильная скотина. Говорю, как есть. Преувеличивать не буду, сами видите. Вот много чего хочет. Он бог. Вы должны его боготворить, уважать, варить еду. Помимо этого, ублажать его. Но он принц. Вот пришел настоящий принц. А что? Ну, вот как его назвать еще? Он себя считает мужиком. Понимаете? Эмоции, чувства будет скрывать. Морда здесь, извините, не лицо. Морда здесь кирпичом. Я сказал, значит, будет так. А то, что если вы там подыхаете, вам плохо с ним, чихать он хотел. Там роль свою сыграет, и во всем будете виноваты вы. Никогда он себя не будет чувствовать виноватым. Какой-то еще наш принц. Ох, ёперный бабай. Попробуйте с ним вступите в законные отношения. Во-первых, кто с ним побывал в браке и развелся? Я вас поздравляю. Вы такую ношу себе скинули. Во-первых, почему? Если вы там, девочки, любовницы, и рассчитываете, чтобы он ушел из семьи, и к вам пошел, да, и зарегистрировал ваши отношения, да, поверьте мне, сейчас он вам будет чесать то, что вам надо. А когда вы с ним будете вместе проживать, мне вас будет очень жаль. Во-первых, обсирать будет с ног до головы, вашу самооценочку опускать на самое дно. Это сейчас вы королева, у него же жена там, наверное, может есть. Сейчас вы королева, ну, имеется в виду не сейчас, вы же с ним сейчас не общаетесь. Королева вы тогда, когда вы с ним рядом, если у него там есть жена. Поливать он будет жену своей грязью, а вы будете той лидирующей мадам. Но вы вступите с ним в отношения. Поверьте мне, помимо проблем, низкой самооценки, кукухи, которая уехала уже давно, манипуляции, разбитого сердца, ничего не будет. Почему? Ха-ха. Здесь такой, он, я не знаю, может быть, он и тиран. Здесь, понимаете, эмоциональный насильник. Вот здесь такое. Еще что добавлю. На сегодняшний день у него есть проблемы. Не знаю, какие в каком-то госучреждении, с какими-то могут быть бумагами. Понимаете, может быть, на сегодняшний день человек разводится, тоже такое есть. У него куча проблем. Кстати, может быть, на сегодняшний день у него проблемы с тем, что с детьми. Здесь алименты могут. У него куча проблем, куча. Но... Понимаете, я вам опять что скажу. Здесь эгоистичная скотина пришел. Он говорит вам, он может об этом не показывать, может быть, это ваш бывший супруг, за алименты, да, судитесь здесь. Вы не узнаете, что на сегодняшний день у него сегодня полная попка. Вот как говорится, что заслужил, то и получи. Но на сегодняшний день, добавлю, если, предположим, это ваш бывший муж, либо на сегодняшний день муж, с кем вы расходитесь, либо начинается бракоразводный процесс, он получает по заслугам именно с детьми. Вот что-то здесь дети. Не знаю, может быть, вы любовница, понимаете, тоже ребенок от него есть, тоже же может быть такое. Если у этого товарища нет детей, то на сегодняшний день этот товарищ за свой эгоизм, вот что заслужил, то и получает. Понимаете, какие-то у него проблемы на сегодняшний день есть в госучреждении. Вот такой. Хотя еще что добавлю, мужчинка себя считает очень справедливым, понимаете. Здесь пришел товарищ такой ненормальный. Ну, ваш принц пришел. Эгоистичная скотина. Но... Давайте будем смотреть, почему ж молчит наш благоверный. Да, девочки? Ну, давай. Чё ж ты молчишь? Чё ж ты молчишь? Чё на связь не выходишь? О чем молчишь?
А чё ж ты молчишь? Так, во-первых, о чем он молчит? Все претензии к вам. Дорогая моя, ты чё от меня закрылась? Тайная какая-то стала. Я тебе ни хрена ничего не знаю. Чё у тебя в жизни там творится? Ё-моё. Мгм. Во-первых, ты от меня на расстоянии заблокировала меня. Какая предсказуемая на сегодня. Хотя все равно по вам есть ностальгия. Видите как? Еще почему он может молчать? Потому что в его окружении есть еще какая-то женщина. Может, он не хочет, чтобы вы знали, что в его окружении есть женщина. Такое тоже есть. Но однозначно, здесь все равно причина в вас, то, что вы закрыты. Так, что ты молчишь конкретно? Давай, говори. Чего молчишь? Ох, ё-моё, здесь он решил вас наказать. Здесь, здесь сам принц пришел. Поверьте мне, у кого судебные вопросы, опять повторяюсь, принципиально пойдет. Вот здесь уже принцип включил. Вот буду молчать до посинения. Кстати, у кого суды с этим интересным, ожидайте, что мужчинка будет вас поливать грязью. Вот такой есть нюанс. Помимо этого, если вы с ним разводитесь, осуждает вас, проблема в вас, не в нем. Он здесь чистенький, понимаете? Вы все придумали, все. Если на сегодняшний день мужчина не женат, у него есть все равно дела и, как я до этого говорила, в госучреждении, помимо этого, жена, вы любовница, нет, мстить вам готов. Он не признает ваше обвинение в его адрес, он считает то, что вы во всем виноваты и будет принципиально вам мстить. Он специально молчит. Специально. А почему ты специально молчишь? А это его манипуляция, чтобы он не хочет показать вам, что на самом деле-то у него сегодня, ой, как попка горит, проблемки у пацана, понимаете, страхов здесь вот так, но надо же себе показать, что там корона, вот так вот, а у него на самом деле сегодня попа, и не хочет, чтобы вы знали, что у него все плохо, он хочет, чтобы вы думали, что у него проблем нет, все замечательно, и все, что он тут король, понимаете, а ты здесь, ты никто, я тебя все равно размажу, хорошо. А чё ж ты хочешь ее размазать? Почему? Почему ты хочешь размазать? Не знаю, свою жену, любовницу, подругу. Зачем ты ей мстишь? Почему ты молчанием ей мстишь? Почему? Я не понял. Он вам мстит, знаете, за что? Вы что, от него избавились? Вам что, без него хорошо стало? Вы счастливые без него стали? Вы в нем не нуждаетесь? Вы как очистились от него? Вот в чем причина, почему он молчит. Понимаете? Его бесит то, что вы в нем не нуждаетесь. Девочки, кто еще не начал зарабатывать, да? Вы идете к этому, чтобы вы правильно понимали. Понимаете, высшие силы, все на вашей стороне. Посмотрите, какие карты. Здесь женщина любит себя, понимаете? На сегодняшний день вы для него эгоистичная сучка. Говорю, как есть. Корону на себя нацепила и пошла. А я где? Не понял. Понимаете? Пацана это очень сильно бесит. Очень сильно. Кто начал зарабатывать? Умницы, умницы. Ну вот посмотрите, она ни в чем не нуждается. Если есть дети, все на себе тащит, молодец. Понимаете? Не нуждается в нем. Может, вы любовница. Тоже он для вас уже все поимела и выбросила нахрен, как вот мусор ненужный. Либо жена здесь, да? Развелась и забыла. Плати алименты и все. Либо вы с ним там разводитесь и говорите, все, братец, я вам скажу, вас на сегодняшний день высшие силы берегут. Почему? Посмотрели на ваш союз, кто вы там были, любовница, жена, неважно, кто там. Все равно ваши высшие силы на сегодняшний день вас оберегают и ему препятствия устраивают, понимаете? Высшие силы все-таки делают так, чтобы у вас было все хорошо. Хорошо. Почему ты еще молчишь? Скажи, почему еще молчишь? Почему молчишь? А как так признать? А вот как признать, почему он молчит? У него жопа. Жопа, полная жопа. Понимаете? Я не знаю, у него что там с финансами проблемы. Может, он сдох. Он держится так, понимаете как? Ну все, он вам не нужен, вы его выбросили в мусорку и все. А у него что-то без вас, вот говорю как есть, видите сами. Вы потерял он вас, понимаете? Он когда-то вас размазал, сейчас время показало, размазали вы его. Финансовые какие-то потери. Если есть ребенок, дети, есть общие дети, в нем не нуждаются, он никто, и звать его никак. Понимаете? Он для вас придурок вот. Ходит там со своей рыбка, со своими обещаниями, понимаете как? Ну уже все, для вас это пустое место. Он для вас кто? Нищий, нищий. Пусть даже у него есть и финансы, он духовно нищий, понимаете? Женщины с ним страдают, страдают. Но вы та женщина, которая ему корону-то сбила здесь, по попке ему как понадавала. Молодец. Так, а чего у тебя так все плохо в жизни? Чего у тебя так плохо в жизни? Ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Девочки, все смеемся. Обратка прилетела, обратка. Помните, наверное, у вас был такой нюансик, когда вы оставались в полной попке. Может быть, вы с эмоциональными качелями, да, с депрессивностью оставались. Не знаю, там у вас было полное, моральное, да, такое, даже нет, эмоциональное состояние, когда уже все, жизнь стала худшей, почва из-под ног ушла, жить не хотелось. Почему? Принца нет. А на сегодняшний день ловите
На сегодняшний день у него сегодня дела не идут, с деньгами проблемы, может, у него перчик не стоит, в личке все плохо, понимаете как? Почему высшие силы его на сегодняшний день учат? Меняйся, ты придурок. Не будешь меняться, вечно у тебя будет все плохо, понимаете? Вот так вот, как вот он закинул этот бумеранг, а бумеранг-то он, ну, не соображает, да, к нему-то и вернулся. На сегодняшний день все, что заслужил, пацан получает. Он не хочет, чтобы вы узнали, что у него происходит на сегодняшний день вот такие вот, знаете, как уроки проходит молодой товарищ. Не знаю, может, он начал ходить, там вы не в курсе, может, он в мечеть начал ходить, может, в церковь начал ходить, к Богу просить, Бога просит помощи. Но, скажу так, я так понимаю, здесь сам мужчинка слишком умный, здесь характер еще какой, не дай бог. Здесь мужчинка любит учить жизни, а сейчас жизнь его учит, как нужно жить. У него, кстати, могли дела встать, что-то непруха. И он ни в коем случае, почему не забываем, здесь пришел кто у нас? Вот он, принц пришел. И он ни в коем случае не хочет, чтобы вы узнали, что у пацана все плохо на сегодняшний день. А почему ты так скрываешь, что у тебя в жизни что-то все плохо? Зачем ты скрываешь от этой женщины, что у тебя все плохо? А вот так. Знаете, почему он скрывает от вас? Потому что он с вами поступил как придурок. Он с вами конфликтовал, доказывал здесь свое, ему было все можно, да? Не ценил он вас, если были женаты, семью не ценил, ничего. А как вот показать, что лоханулся? Вот говорю, как? Так. Как показать, что на сегодняшний день его это бесит? Понимаете? Лоханулся. Проживали вы с ним. Может быть, не знаю, вместе вы работали, были там, не знаю, кто вы там друг другу, да? Но на самом деле он не хочет показать вам, что все, профукал вас, профукал. Почему ты еще не хочешь, чтобы женщина узнала о твоих проблемах на сегодняшний день? Почему ты не хочешь? Ну все, ну пацан же здесь, понимаете, в чем-то еще лоханулся. Лоханулся-то, пацан-то пошел по гулянкам. Здесь треугольничек, да? Денежки еще обещали. Обещали деньги. И вообще, если даже он сам денежный. Но на сегодняшний день что-то у него непруха пошла. Непруха. Вот он не хочет знать, кстати, почему еще, понимаете как? Пацан не хочет, чтобы вы в нем разочаровывались. Он хочет себя показывать, знаете, таким, что он в вас не нуждается, что у него с деньгами все прекрасно, бизнес расцветает. Типа, посмотри, ты меня не оценила, а меня вон бабы как все любят. Это все показуха, понимаете? А еще что, почему он не хочет, чтобы вы узнали? Потому что на сегодняшний день вы живете хорошо. У кого-то и финансы пошли, может, работа вверх пошла. Понимаете? Ну, придурок недооценил вас. Вот так вот. Конкретно, чем тебя, почему ты же молчишь же? Чем тебя конкретно задевает эта женщина? Это мы поняли, не реагирует на тебя. Чем конкретно она задевает тебя в ней? Вот что конкретно задевает? Ага. А вы что, его победили здесь, что ли? Здесь что? Вы что, перестали мучиться? Вы здесь характер свой проявили? Кто-то даже, если этот бывший супруг, вы его послали нахрен. Если вы любовница, вы его послали нахрен. Подруга послала нахрен. Понимаете как? Что его бесит конкретно в вас, что вы из головы не выходите, притяжение к вам есть, а вы его отвергаете, что не получается ему вас победить. Это уже не та дура в розовых очках, понимаете, вы все, кристально, вы рентген, вы видите его насквозь. Как он придет, все уже здесь, что он скажет, это уже для вас, знаете как, вы на него на сегодняшний день злы. Здесь женщина намучилась с ним, поэтому она уже говорит, хватит, пошел нахрен. Видите как, чем она тебя еще задела? Так что тут прям молчишь и мстишь и манипулируешь. Ну, чем она тебя еще задевает на сегодняшний день? Вот что. Ха-ха-ха, он к вам привязан, он вас побаивается. Во-первых, женщина здесь та, которая знает себе цену, вы что, вы императрица. Помимо этого, жезловая королева, деятельная, уверенная в себе, она живет для себя, все у нее замечательно. И ему это не дает покоя, девочки, молодец, уделали пацана, уделали. Видите как? Он еще, кстати, вас считает ведьмой. Такой тоже есть нюансик. Помимо этого, притяжение все равно есть. Страхи есть. Неуверенность по поводу вас есть. Я же не зря говорю. Он же знает, что вы пошлете. Боится вас. Боится. Вы же, извините, к вам уже на поклон надо идти. И он это прекрасно понимает. Вот так вот. Да. Женщина здесь, видите ли, не страдает, не подыхает. Живет для себя. У нее все прекрасно расцветает. Да? Женщина стремительная. Знает, что надо ей. Ох. За что ж ты так с ней? Чего ж ты опять снова все-таки хочешь императрице своей отомстить? За что мстить ей хочешь? Она вас... Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. За что он хочет отомстить? Он вас профукал. Перчик на вас стоит. Во-первых, дела у вас пошли в гору. У кого еще не пошли, они вот-вот идут. Девочки, я вас поздравляю. Как вашего этого принца-мудака не стало,
поплакала, все было, да, прошла она все это. Но сейчас она поняла то, что, извините, женщина, она себя, понимаете, она себя преподносит по-другому. Он прекрасно вас видит, то, что вы уже не та дура. Вы из себя составляете саму ценность. Ценная женщина, ценная, сексуальная, деятельная, понимаете как? Вот так вот, девки, уделали пацана. А еще бесит то, что у вас все хорошо. И денежки, и, понимаете как? Вы его отшили, он же видит то, что здесь не подохло, а жить лучше стало. Ой, придурок, да? Да уж. Чем она тебя еще на сегодняшний день задевает? Прям твое эго. Чем? Ох, как вы его задеваете! Что? Дэн-дэн-дэн-дэн. Девочки, танцуем. Пацана вы не выбрали, разбили ему сердце. Зацепили его. Знаете чем? Тем, что одна единственная женщина нашлась, которая ему корону снесла так, что бедолагу. Вот, кстати, задели вы его за самое живое. Не знаю, может, вы ему говорили, то, что ты чмошник, никто тебя, как говорится, ты никто и звать тебя никак. Разочаровался. Он же, видите как, он же думал. Я вам скажу, он здесь тоже не придурок. Он в том плане, он четкий по поводу своих манипуляций. Он все здесь рассчитал. Расчетливый такой здесь товарищ. Он же рассчитывал, что страдать-то будете вы. Понимаете как, жизнь кончится у вас. Видите как, что вы никогда из этого болота не вылезете, что вы будете оплакивать его. А никто его не оплакивает. Ну, похоронили, ну что сделать, человек умер. Ну, погоревали, и все, забыли, и живете там, выживаете. Ну, не выживаете, вы выживали. На сегодняшний день вы процветаете, живете, все у вас прекрасно, да. Никто не помнит о нем. Ну, так вот, знаете, как, не знаю, как об аппендиците вспоминаете, то, что шрам остался, да. Вот это его бесит, не оплакивает его никто, сейчас он сам оплакивает. Ну, лоханулся, говорю же, лоханулся. Недовольный, несчастливый. Бедолага. Что тебя еще напоследок злит в этой женщине? Отшила меня, лишился. Нет к нему больше к вам доступа. No, no, no. Здесь он знает то, что пошлете вы куда его подальше. Вы с ним разорвали нахрен все отношения. Жена были, любовница, все вам без него отлично. И то, что он с вами больше не может контактировать. Видите как, все здесь, братец, дос-видос. Вот так вот. Так что, смотрите. Не надо здесь соперничать. Погодите, где же вы, моя красотка? Понимаете как? Он себя показывает, да, императором. А вы-то настоящая императрица. Где же этот наш молодой, интересный? Настоящий он, где он? Господи, потерял. Вот прям вот он. Придурок будет соперничать с императрицей. Фу, на тебя. Понимаете? Он в ваших глазах как был придурком, таким и остается на сегодняшний день. Вот о чем он молчит. Вот так вот. Не дает ему покоя, что вы без него не умерли. А вы в своих глазах похоронили его. И не бегаете, и не нуждаетесь. У вас все прекрасно. Если, по крайней мере, обращаюсь к тем, у кого на сегодняшний день есть финансовые какие-то затруднения, да, не переживайте, пройдете вы этот урок. Все будет замечательно. Самое главное, с позитивом, с верой и вперед. Все через это проходят. Ничего страшного. Это, наоборот, для вас стимул. Понимаете? Вот такой был на сегодняшний день расклад у нас. Всех благодарю за внимание. Подписывайтесь и жду вас на личные расклады. Как всегда я вам скажу, до скорой встречи, девочки. Улыбайтесь.